скажем так, определенное время пришлось, конечно, потратить нам на то, чтобы немножко поднять, скажем, настроение ребятам. Почему? Потому что, ну, вы сами понимаете, те неудачи в чемпионате, которые, к сожалению, нас преследуют, да, вот, они, наверное, все-таки хорошего настроения, оптимистического не добавляют ни нам, ни руководителю, ни болельщикам, ну, тем более ребятам. Поэтому понятно, что немножко, скажем так, где-то, может быть, не то, что совсем яме психологической ребята находятся, но, вы понимаете, тоже очень переживают, нету равнодушных, нету равнодушных. Поэтому, опять же, несколько дней, вот, которые вот предшествовали в этой игре. Мы с тренерским штабом совместными усилиями ну, попытались как-то немножко раскрепостить их, поднять им настроение. Почему? Потому что, знаете, как с упаческим настроением выходить против такой команды, как «Шахтер», наверное, ну, это, скажем так, ну, наверное, не стоит, не стоит. Поэтому я думаю, что сейчас более или менее, скажем так, психологический фон нормальный. То есть ребята тоже ну, находятся в городе, видят, да, вот этот ажиотаж, болельщический ажиотаж. Ну, и вот все вот даже здесь вот на стадионе работа кипит круглые сутки, можно сказать почему потому что приезд такой команды знаете так команда звезда именно каждый футболист там и в общем команда да ну наверное все равно ну, настроение очень не все равно подымет ну задача вы знаете как наверное я слукаил если бы сказал вот сейчас мы выйдем там будем там задача одна выйти выйти и сыграть показать достойный футбол показать что есть команда Славутич, да, есть характер в этой команде, есть, скажем так, какие-то определенные возможности, неплохие футболисты, скажем так, и самое главное порадовать, наконец-то порадовать наших болельщиков. Я не могу прогнозировать, какой там счет будет, как там будет все развиваться, но мы в долгу перед нашими болельщиками, а я думаю, что придет, ну, наверное, полностью стадион, да, и вот здесь вот немножко вот просто дать ответ, вот, что те неудачи вот на этой фоне, я, не, я же говорю, что я результат не скажу, какой там будет, и не буду говорить, что мы там сейчас выйдем и обыграем, нет, разница это большая между нами и Шахтером, тут лукавить нечего. Но тем не менее, вот именно показать достойный футбол, вот это самое, я считаю, основное и самое главное.